Я не могу понять, как может вон, бомбом эти продаются везде. Тоже, ладно, она пропила на 200, смотрю, быстро бегать стала, с кровати вставать, тоже раньше посидит, пока себя придет, там накачается. А потом раз, я говорю, ну давай попробуем-ка я тоже. А у меня головные боли были, ну, как в армии заработал. Контузия, там, туда-сюда, а контузия, она не лечится, во-первых. Она, как всегда, когда-то в периоды начинает головные боли. И я принимал таблетки ибупрофен в большом количестве. Если у меня не было на 1800, там, кто знает, это вот такие таблетки огромные. Я принимал по пачке по 400, по 600. У нас теща бесплатно их в аптеке получает. Да. И это. А сейчас вот я принимал, где-то около 2 месяцев я принимал. Тут так получилось, головные боли у меня прошли полностью. У меня их нету. Получилось, что я уехал на неделю, и у меня с собой продукта не было. И вот до сегодняшнего дня я уже и даже леденцы не принимаю, но головной боли у меня нету. Что принимали? Я принимал стоп, мелс, в основном вот эти от головной боли. Поначалу, я когда начал принимать, с первого раза я принял, она мне дала, я так посидел, как головная боль есть, так и есть. Я говорю, ну-ка дай-ка мне еще где-то через полчаса. Я через полчаса еще съел, раз вроде как бы, оно за собой не смотришь, как всегда. Раз я очнулся, там с внучкой играл, там туда-сюда, раз у меня нету этой головной боли. На утро я и так вот комплексно я принимал раза 3 в день, 4 бывало. Но я не смотрел по времени, чтобы там принять, например, в обед, утром, вечером, вот так вот, по времени не было. Я принимал вот так, как раз вспомнил, вот, пойду-ка я возьму это, закинул. Все. И вот сейчас я вообще даже сосульки не принимаю. Неделю пробыл, я уехал в Россию, там, в Казахстан, вот, вчера прилетел назад. И ни одной еще сосульки не принимал. Организм у меня напитался. Кашель твой. Вот что характерно, зависимости нет. А вот интересно, неделю пробыть и ничего не это. Около 2 месяцев я принимал. Юра, про кашель скажи. Кашель это курильщика у каждого есть. Вот это такой бронхит непонятный, он тоже не лечится, кто курит. Но я через пару недель, я его вообще, он у меня исчез. Я думал, ты курить будешь? Курить это надо желание свое иметь. Да. Не в том смысле, что тебе же здесь не лечат ничем. Надо желание. Желание, нет. Включим, скоро включим. Так мне нравится. Брейн подключим. Поэтому от кашля это вот Галя мне давала. Мужчина это нормально. Хепер и давала ему релакс. Релакс, хепер. И брат Гроф. Проник. Гроф уже потом что Мелс я подключила. Да, и Мелс еще. Да, Мелс. Так что это продукт, теперь я в него верю.